ми кожен день проходимо повз них і не помічаємо, а найчастіше навіть не знаємо про їх значення. Подекуди непримітні пам'ятні плити із затертими часом написами, свідчить про безневинно вбитих земляків і військових. Всього на території міста під час Великої вітчизняної війни поховали 44 тисячі розстріляних і замордованих. Ця кількість значно перевищувала населення новограда Волинського, яке на той час становило 36 тисяч із ста пам'ятників в місті, которые охраняются государством, 68 памятников, посвящены именно событиям Великой Отечественной войны. Скорботна мати здесь свечуют, а скульптурный элемент крыла сейчас находится по улице Герцена 26, памятный знак братской могилы жертв нацистских оккупантов. Здесь, на этом месте, в августе сентябре 1941 -го года производились массовые расстрелы еврейского населения города и района. И каждый день здесь производились расстрелы. По оценкам комиссии, здесь на этом месте похоронено больше трех тысяч. Рядом находилась могила поменьше, в которой лежали 25 украинцев. Предполагаем, что это были военнопленные, которые копали эти могилы у певнично західній части парку перемоги на правом паразе случаев установлена скульптуру стильного монолита червоного граниту у выгляде скруботной фигуры жінки в оточенні детей и нахилилася над зикой дабыда это место братская могила 800 человек 800 жителей города в основном детей и женщин которых при Приводили сюда в августе 41-го года. Со всего города на машинах евреев свозили к дому Красной Армии. Тогда это был Гибецкомиссариат. Выстраивали там рядами, пешком вели сюда. У могилы заставляли раздеваться и стреляли. Стреляли во взрослых детей, в основном бросали в могилу живыми. Когда эксгумировали эту могилу в сорок четвертом году, находили совершенно... Цели скелети дітей. Некоторі з них були зв'язані проволоками. Видимо, щоб не оказували противник. Найбільш стара будівля міста в'язниця стала німим свідком багатьох злодіянь. Саме тут, по вулиці Волі, 52, за західною стіною, огорожі колишньої в'язниці, розміщено пам'ятний камень з Лабрадориту з написом громадянам розстріляним і закатованим німецькими карателями. Проводились ежедневні розстріли мирного населення і От здесь на этом месте розпала. Могила 25 метров на 3 метра и дальше туда вдоль улицы 10, 40 могил 10 на 3 на территории предприятия благоустройства. Сіласна яма теж заповнена трупами. Акт свідчить о тому, що здесь похоронено більше 7 тисяч. На військовому кладовищі по вулиці Чехова на могильних плитах із сірого граніту викарбовані військові звання та імена похованих. По центру бетонна колона, зверху орден Вітчизняної війни та присвятний текст. Ліворуч від військових поховань на постаменті стоїть бетонна, укована міддю скульптура, скорботна мати. Похоронені советські воїни, які віддали Жизнь за освобождение города, за оборону города в первом году. И есть не, несколько рядов послевоенных похо, э, захоронений. В основном же военное кладбище это братские могилы. 89 братских могил и 98 одиночных могил. Здесь же похоронены несколько героев Советского Союза. Всего здесь похоронены 785. Советських воїнах між тим, мало хто знає, що є у нашому місті і кладовище військових фашистської Німеччини. У 15 братських могилах поховано 75 військовополонених армії Вермахту і сателітів нацистської Німеччини. У 92-му тут встановили плитки з вказаними німецькою мовою званнями і прізвищами. На этом місці в 41-му году була воронка до якої кожний день приводили небольшими групами. евреев местных и расстреливали. Вот так как-то буднично получается рассказать, но вот надо просто представить, что это происходило в августе-сентябре 41 -го года. Вот этот немецкий террор. Насколько насколько потом, на мой взгляд, было все-таки сложно людям собраться с силами, организовать сопротивление и все-таки хоть как-то как-то отвечать каким-то ударом на удар немцам. Вот, вот представьте только, что каждый божий день Хватають где-то людей, которые просто мирно жили. як говорят свидетели, что просто навіть брюнетам в то время нельзя было быть. Бронзова скульптура військовополоненого, який намагається вибратися із щілини, що її утворюють дві кам'яні брили. Над його головою поперечна смуга висічена у камені брили, яка утворює хрест. А також пам'ятник у вигляді чотирибічного хреста на постаменті нагадує жахіття, котрі відбувалися на території міського парку відпочинку і культури 2 і 5. Был организован концлагерь для военнопленных. По свидетельствам очевидцев, это была просто территория, огороженная двумя двумя рядами колючей проволоки под открытым небом. То есть пленные содержались без без крыши над головой. Одну девочку просто расстреляли на глазах у города и на глазах у военнопленных. В тот момент, когда она пыталась передать продукты, они делали какую-то совершенно бессмысленную трудоемкую работу, типа таскали камни, рыли ямы. Самое главное то, что они умирали здесь тысячами, умирали от голода, умирали от, от тех ран, которые получали в боях и за которыми, безусловно, никто не следил. Умирали от ежедневных расстрелов. А вот в этой могиле в основном похоронены люди, над которыми ставились хирургические эксперименты. Дело в том, что в помещении пятой школы располагался лазарет, где молодые немецкие хирурги без анестезии и антисептиков просто учились на наших военнопленных. В цих двох могилах общая, общая количество від 25 до 30 тисяч военнопленных. У сквері слави розміщений пам'ятний знак на місці, де були повішені вісім підпільників у січні 43-го. У братській могилі на території Кеч поховані, розстріляні члени їх сімей. Здесь два наших земляка. Коваль и Мякишев ⁇ это члены подпольной группы. Именно они нашли такой очень интересный и даже авантюрный способ выручать военнопленных из плена. Они поделали немецкую печать. Спасли 50 военнопленных напечатав таким образом какие-то фальшивые справки для военных. И они могли спокойно покинуть территорию города и, э, и территорию лагеря. Здесь же рядом похоронен Панкратов Иосип Николаевич, командир 287-й стрелковой дивизии, которая принимала участие в освобождении города от фашистов в январе 1944 -го года, когда его смертельно ранили на... В берлинском направлении в 1945 году почему-то он изъявил желание быть похороненным именно здесь. Мы храним благодарную память всем вызволителям нашего города. И свидетельством этого является третий памятник на территории на этой маленькой территории. Третий памятник это пушка на мемориальной доске, которая помещена на лицевой стороне пьедестала. Все перечислены части, которым по, после освобождения города Новограда Волынского было присвоено почетное наименование Новоград Волынских. И с этим наименованием на своих знаменах они пошли освобождать города и деревни, села Украины дальше и донесли эти почетные звания до Берлина. Крім пам'ятних знаків, 59 вулиць міста щодня нагадують нам про героїв війни, адже названі на їх честь. З нагоди 65-ї річниці перемоги топонімічна комісія прийняла пропозицію про перейменування вулиці Урицького на вулицю Сірагова, уроженця міста, героя радянського союзу.